привет, друзья! Вот у нас во дворе решили заасфальтировать дыры. Но вот думаю, можно такое делать? Прямо на листьях это все закидывается. Что с этого получится? Может, вместе с листьями оно все и отойдет через пару месяцев. И аппаратура хорошая, смотрите, все сразу можно делать. Но почему-то хотя бы подмели, мне кажется. А как можно было прямо на листья все это укладывать? Ну вот эта яма возле моего дома. А здесь все брошено. Здесь все брошено. Ну, и что-то оно будет. Очередные выброшенные, наверное, деньги. И больше ничего. Видите, что делается. О, увидел, что я снимаю, и начал листья немножко разгребать. А до этого, прямо, почему я и снимать стала, до этого все это ложилось прямо на асфальт, на листья. Сейчас немножко это начал что-то делать. Буду снимать, чтобы возле подъезда хотя бы заделали, потому что яма возле подъезда просто страшная. Просто страшнейшая была. Такая, что нельзя было даже со двора, с подъезда выходишь и не знаешь, куда деваться. Центр города, обшарпанные подъезды, нет даже козырька в подъезде. Вот. Дождь идет, то пока дверь откроешь, весь мокрый. Ступеньки уже почти развалились. Не знаю, зимой страшно было тоже спускаться по ним. Ну, за двор уже не говорю. Спасение, что он хотя бы зелени много. Вот. Ну вот буду стоять, пока подъезд мой не заделают. Потому что, вот он, видите, вроде заделал, вот яма большая была, а оно неровно, вмятина какая, пару машин проедет, и яма вся вернется. Все вернется на круги своя. И опять выброшенные деньги. Так само, как включили отопление пробное и прорвало трубы в подвале, потому что за лето никто не пришел, не посмотрел, что там делается. И вы представляете, набрался полный подвал воды этой горячей, никто не знал. И там этот пар, и все повело стены. А я ж ремонт делаю, я пару месяцев как проштукатурила стены. И вы представляете, сижу дома и не пойму, что за звуки. Я уже и туда, и сюда думаю, да что происходит? А потом увидела, у меня вся штукатурка потрескалась. Вы представляете? Угол опять треснул. Балконная дверь не закрывается, дверь в зал не закрывается, разбухлая. А это ж все новое. Новые двери балконные, новые двери межкомнатные. Вот везде, где я двери вверху обшивала, потому что я укорачивала двери, все это треснуло, везде трещины. Куда идти, к кому идти обращаться, я не знаю, кто возместит этот ущерб. Вот. Я только это закончила. Еще у меня нету эстетического вида, ни обоев нету, ничего. Я как чувствовала, что мне это не стоит делать, что еще вот такая басня начнется. Так и получилось. Все штукатурку надо сдирать, по новой штукатурить. Это куча денег, материал плюс работа. И что вот, бесправное государство, беззаконие, беспредел полнейший. ЖЭКи эти, жилищные управления, меняются каждые полгода. И вот такая вот
опасно происходит. Ну, ладно, друзья, выставлю это видео, может, отправлю куда-то по назначению, пусть решают, хоть что-то может быть.